обеспечивают безопасность детей, которые находятся уже в этих местах несвободы. В частности, прозрачность этих мест могла бы обеспечить детям защиту от жестокого обращения как со стороны средств, так и со стороны персонала. Однако никаких процедур, системы процедур защиты от жестокого обращения в этих местах нет. И помимо того, что в случае жестокого обращения обоев адекватные э, не фиксируется. Э, дети находятся на площади, там очень В этом учреждении находятся, э, э, они очень отделены от внешнего мира, потому что запрещено использовать мобильную, телефонную связь. Там является либо прощение, либо это абсолютно запрещено. А также накладываются значительное на ограничение на общение с родственниками и людьми из внешнего мира, что делает случай, чтобы обращение э, практически безнаказанное система должна стать более прозрачной, и ребенок должен иметь а, больше возможностей общаться с внешним миром, это обеспечит ему определенный уровень лечения. Нам также было выявлено а, а, определенные проблемы биологического обеспечения, а, которые, в принципе, легко устранимы.